Ассаляму алейкум, исянмесис, здравствуйте. Несколько месяцев тому назад на телеканале ТНВ «Планета» начались передачи «Уроки истории». Не случайно они начались, поскольку история казанских татар, крымских татар, да и современных жителей бывшего сибирского, астраханского, касинского и других ханств, они как-то в истории сильно связаны, но и современных тоже нас увязывает. Сегодня у нас будет необычная, абсолютно нестандартная передача и беседа, поскольку теперь мы принимаем в качестве гостя представителя крымско-татарского народа из Крыма, приехавшего Гулливера Альтина. Гулливер, давайте мы сегодня с вами познакомимся, потому что вот то, что я увидел вас через интернет, это целая история, интересный подход. И познакомимся с вашими проектами. Это будет очень интересно как для зрителей, крымских, казанских, российских, так и для нас, и наших коллег, ваших партнеров. Гулливер, давайте познакомимся. Вы приехали из Крыма. Сколько вам лет? Где вы выросли? Вы работаете директором исторического музея в Бахчисарае, да? Да. Ну, родился я в Черчаке, это Ташкент, Ташкентская область, в семье депортированных крымских татар. В 10-летнем возрасте мы вернулись в Крым, мне сейчас 35 лет, мы пожили в Крыму. Потом так оказалось, что в 2001 году мы переехали во Францию. И с 2004 года я начал собирать, приобретать по всему миру ценнейшие вещи, подлинники, раритеты по истории Крыма, по истории татар, по истории Золотой Орды, по истории различных... Проживая во Франции, стали собирать экспонаты о татарах. Для какого музея? Ну, для себя пока. Вначале это было для себя, и интересно то, что вот за вот этот период с 2004 года по 2011, потом на основе этой коллекции мы открыли музей, было собрано 1500 ценнейших экспонатов. Это манускрипты татарских ученых. Это подлинники? Это все подлинники. Откуда? Это 35 стран мира, 300 городов мира. Есть люди, которые продают такие документы? Да, есть люди. Потом у нас богатая коллекция раритетных книг 15-го, начала 20 веков, говорящие об истории Крыма, об истории крымских татар, об истории вообще в целом татар. Это ценнейшие книги. Это там Мартин Броневский, Михаил Литвин, Тулман и многие-многие другие. Потом вы стали коллекционером. Да, вначале был коллекционером. Об истории крымских татар или вообще татар нас? Крыма, крымских татар, ну и в целом татар, потому что если вы возьмете же ордынско-ханские периоды, там же невозможно так различить. Это же общеединое было пространство. Потом у нас около 100 карт 16-19 веков, подлинники. И фотографии, открытки. Ну и самая, конечно, наша, наверное, изюминка на коллекции — это крупнейшая в мире коллекция изображений Крыма, крымских татар, татар в целом с 1503 года. И это сотни ценнейших экспонатов. Это портреты ханов, послы, мурзы, вельможи, виды городов, изображения простых крымских татар. Все, что вот видя вот эти материалы, мы можем представить, какая жизнь была у татар вот в позднем Средневековье. И предметы, подлинные предметы. И предметы материальной культуры. В общем, это шикарнейшая коллекция. Ну, так получилось. Я вообще всегда любил историю. Кстати, образование какое? Где учился? Я учился на юридическом факультете и в Симферополе, и потом продолжал во Франции уже. А истории где учился? Истории не учился. История — это призвание, да, вот так получается. И стал владельцем коллекции о своем народе. Да, коллекции. И о нашем народе. Да, в целом. И в 2011 году было принято решение, чтобы перевести из Франции вот эту коллекцию и открыть музей в Бахчисарае. И вот в 2011 году мы это перевозим
Нам предоставляется помещение на территории комплекса Зенджирлы медресе. Там большое помещение, двухэтажное, общей площадью 520 квадратных метров. За 6 недель мы там делаем ремонт, перевозим коллекцию, открываем музей 7 экспозиционных залов. За время существования музея, он называется Крымский исторический музей, за это время, за последние 2,5 года музей приобретает популярность, потому что является одним из богатейших фондохранилищем, по сути. Мы заполняем вот ту брешь, которой в Крыму не было. Но это история ханства, конечно, история самого Крымского ханства. Хотя ведь история Золотой Крымское Орды. ханство там и под протекторатом Османской империи там 300 лет. Ну и в России тоже почти 300 лет, да? Ну не совсем так. Там история... И не было своего такого музея? В Бахчисарае есть музей, Ханский дворец Бахчисарайский. Сам комплекс, да, да, сам есть. комплекс, там есть музей. Но дело в том, что по ряду причин так получилось, что в Крыму фактически не осталось ценнейших, есть немного экспонатов, единиц хранения по истории Крыма, Крымского ханства, вот этого периода средневекового и даже позднего средневековья. Поэтому вот эта коллекция, которая собиралась по миру, она как раз-таки вот обогащает вот этот вакуум. Зритель будет думать на свои средства, или подарили ему, или он деньги собрал. Но чтобы один народ, я не говорю об одном человеке, такие раритеты, там 1500 человек, я просто не представляю. 99% это на собственные деньги, на деньги вот нашей семьи. Где-то там единицы какие-то нам дарили. И музей также мы открыли на деньги нашей семьи фактически. Здание у вас? Здание нам в аренде, да. Здание нам предоставил фонд Крым. Оно у нас в бесплатной аренде. Здание находится вот в том месте, где с 15 века по начало 16 века была столица, первая ставка Гераев. Там было династии Гераев, Гиреев, Хаджи Герайлер, династиясы деп айтамыз, Герайлер. Герайлер. Бұл өзі музей, буш бұл сада музей, шла ма? Мен белесем, Герайлер айтмақ мүмкін, doğru. И вот в этом месте была эта ставка, это был центр 90 лет, потом Сахиб Герай, хан, который был в Казани, потом хан в Крыму, выстраивает Бахчисарайский дворец и чуть переносит в свой политический центр. Там у нас сохранился единственное здание ханского периода медресе, знаменитое Зенджирлы медресе. Там сохранился мавзолей, где покоится Хаджи Герай, Менгли Герай, Сахиб Герай. И там же покоится Исмаил Гаспринский, великий наш общий просветитель и учитель с большой буквы. И зять цимбирских татар. Да, и зять Зухрак Чурины, совершенно верно, да, добрый. И вот сейчас это эксплуатируется, музей работает. Музей зарегистрирован. Ходят ли туда люди, крымские или татары, или другие иностранные гости, или жители Крыма? Музей, он зарегистрирован, тогда согласно закону о музеях и музейном деле. Надо сказать, что есть различные музеи. Это не тот вариант, что частный коллекционер собрал и показывает, что он там собрал. Нет, это не государственный фактически научно-исследовательский центр. И вот те материалы, которые есть, очень богатые материалы, которые у нас имеются, это база для научных исследований. И все, что нам хотелось бы, чтобы мы над этим работаем. У нас есть свой научный центр, он не такой большой, но в силу того, что и специалистов много не бывает хороших. Тем не менее, мы работаем над этим. Там я являюсь учредителем как орган управления, и выполняю функции директора. То есть вы и научный руководитель этого научного центра? Согласно закону о музеях, есть заместитель по научной работе, это Нариман Абдульвапов. Это большой ученый наш в Крыму, который знает историю Крыма, который знает суфизм и который является большим специалистом в области ханской литературы и ученых связей, истории учености позднего Средневековья, как Крыму, Золотой Орды и в целом вообще татарского мира.
Ну вот так мы познакомились с Гулливером Да. Альтиным. Он руководитель, учредитель Музея истории крымских татар или Татарского музея, Крымского исторического музея. исторического да. музея. Да. А содержание вашего учреждения сейчас государство или муниципалитет, кто-нибудь там осуществляет, или вы продолжаете опять за свои средства Да, содержать? к сожалению, да, ну, исторические музеи, это, ну, скажем, ну, не может являться каким-то там коммерческим проектом, да. Конечно, больше вообще в целом это основная проблема для учредителя, финансирование его. Государственную поддержку мы не имели, никаких грантов мы тоже никогда не получали, но иногда мы вот обращаемся, когда нам сложно, к нашим крымстарским предпринимателям, которые какие-то моменты нам помогают. Ну, в целом, конечно, для того, чтобы вести вообще работу, да, полноценную работу, необходимо серьезное финансирование. Хотя надо сказать, что то, что мы сделали и продолжается делать, в основе всегда лежит, конечно, энтузиазм, может, альтруизм. Это, конечно, фантастика. И вот я хотел бы увидеть вас, экспонаты вашего музея, Да. или хотя бы на сайте документы. Это любопытно, конечно. И комментарии. Научные наши коллеги научной конференции проводили. Рафаэль Хакимов показывал, в Крыму он проводил совещание, Булгарский форум он проводил. Вы в курсе, вы принимали участие? Да, видно, когда это проводилось, возможно, меня не было, но в целом, да, мы знакомы. Мы сейчас вот по одной из целей поездки в Казань, в этот прекрасный город, это установление и укрепление вот межмузейных, межкультурных и, главное, научных связей. Вы хотите расширить ваш музей или ваш музей презентовать тоже для нашей Мы хотим, чтобы мы объединили музейное сообщество, потому что в каждом музее есть какие-то свои ценные экспонаты, и мы хотим, чтобы вот было какое-то такое, знаете, единое, может быть, музейное сообщество, которое бы стало бы основой основой для вот научных изучений, опять-таки, ученых из Татарстана и ученых из Крыма. Я и думаю, из что вы других правильно стран. сделали, потому что то, что делает у нас Институт истории Академии наук, потом Центр Эрмитаж, я всегда с собой ношу, даже сегодня у меня на работе, каталог выставки «Кочевники Евразии на пути к империи». Вы видели эту выставку или хотя бы каталог? Ну, я и слышал об этом еще. Да вот, а вы не видели еще? Нет, еще Вот не мы видел, выйдем, да. я покажу этот каталог. Там вы наверняка что-то знакомое увидите. Я увидел, что главное богатство России — это в Эрмитаже. И в Эрмитаже центральное богатство составляют наши предки. Тюрки, тюрко-татары. И там последние 20 веков то, что там было в одном музее. Это фантастика. И теперь и ваше богатство тоже становится общим, потому что нам тоже доступно, можно быть, увидеть ваш музей. Ну, безусловно, он, во-первых, доступен для всех, во-вторых, там нет такой сложной системы, как у государственных музеев, доступа к ценнейшим экспонатам. Люди приходят, и они эти видят, ну, какие-то экспонаты еще фондохранилища. Фондохранилище, так получается, что у нас музей в Крыму, а фондохранилище еще во Франции. То есть этот процесс, он был, как сам музей международный. И мы хотим, чтобы уже фондохранилище основное было в Крыму. Я, может быть, с вашего позволения, хотел бы рассказать вообще об экспозициях этого музея, чтобы люди имели представление, что мы показываем. Мы ведь не только экспонаты показываем ценнейшие, мы раскрываем вот эту историю. Возможно, ваши экспозиции, содержание мы отдельно неоднократно будем рассказывать. Пока целом, краткий обзор в целом. Мы рассказываем вот об истории татар с 13 по 18 век. Это история Золотой Орды, история ханства. Мы говорим об истоках, мы говорим о политической системе, о международных отношениях. У нас есть портреты, подлинники татарских послов в Швеции. Мы говорим о том, что сколько писали о татар. Кстати, в нашем музее есть подлинники газет, английских газет 17 века, где пишут о татарах. То есть, представляете, то есть в 17 столетии жители Лондона были знакомы с историей, вообще с татарами, да еще и знали, какие события происходят. Вы проследите Рафаэля Хакимова, когда услышит, вы там как бы с табуретки, с кресла не упал. Но он был вместе с делегацией, в составе делегации президента Татарстана. Это же наше богатство, то, что вы говорите. Это наше общее богатство. Мы рассказываем об этнографии, о бытии, о культурной жизни, но изюминка чего у нас еще?
скажем так, это бриллиант нашей всей музейной всей работы, я бы сказал, это история, ну, крымско-татарской науки 13-18 век, где у нас есть зал, посвященный истории науки, историографии, литературы. Мы показываем имена около 100 ученых, поэтов, историков, философов, каллиграфов, математиков, которые работали, ну или которые были связаны, вот это, которые были татарами, которые работали в Крыму, за пределами Крыма. И таким образом мы показываем, что у татар это, ну, скажем, есть определенные стереотипы в отношении, да, истории, а мы показываем вот историю цивилизации. И когда люди видят и подлинники, ну мы не все подлинники, конечно, обладаем, к сожалению, их мало, многое что хранится в российских музеях, Москва, Эрмитаж, Казань, многое что хранится в Стамбуле, в других музеях, там мы показываем копии, но тем не менее, когда люди видят и им говорят о том, что, извините, вот даже в Крыму у крымских татар было около 100 поэтов, это вот период до 19 века. Начиная с 13-го. Начиная с 13-го, да. Ну, у нас Махмуд Карымлы, это вот в нашей литературе получается 800 лет. Сам историк Тохтабай, первый историк, который мы знаем, это 13 век. И мы информацию держим о 40 крупных историков до 18 века. Ну, получается, что Крымское ханство, оно было до конца 18 века, и, конечно, вот 17-18 тоже было периодом развития, и много что удалось сделать. Наш музей раскапывает и другие моменты, вот, связанные с общей историей. Почему мы в Казань приехали, наверное, будем об этом говорить. Это пища для научного мира. Дело в том, что в историографии считается, что Орда прекратила существовать в 1502 году. В принципе, вот мы видим документы Гераев, это не совсем так. Если судить по их политике, они считают, что в 1502 году это шейх Ахмета власть перешла Менгли-Гераю. И если вы видите документы, ярлыки, там не увидите Крымское ханство. Вы увидите, что это государство называлось Великая Орда Дэшты Кипчака, они были великими ханами, или там по-латински, по-итальянски великими татарскими императорами. Эти ярлыки, они сохранились, эти, которые исходящие из Крыма, входящие, то есть это об этом писали. И вся политика Гераев, во всяком случае, вот первые 150 лет и впоследствии, это было то, чтобы, вот, ну, с их точки зрения они так видели, опять-таки говорю, это их позиция, что они правопреемники, что Орда продолжает существовать, и поэтому и за Казань-то воевали, и за Астрахань, Гераи, потому что считали, что это все единое татарское государство, и в принципе мы не помним различали. Только то, что когда Да. Казань брали, других субъектов федерации там не было. Вот только вот так. Так получилось. И Турции не было, ни Крыма не было, вот рядом не было. Но я скажу, почему не было. Дело в том, что, ну, вы знаете Мехмеда I до этого. Вся история Гераев, начиная с Менгли-Герая, это сохранить вот это ордынское пространство, сохранить вот это татарское все государство. И поэтому периодически это получалось. Тот же Мехмед I, который и была история с Москвой, из взятия Казани, там, Астрахани. Почему взятие Казани, наверное, ну, Казанского ханства произошло? Потому что в 1551 году умер хан Казани, до этого был, и вообще потом Сахиб Герай, хан, крымский хан, то, что мы называем. И этот человек был, ну, при нем это невозможно было. Но вот, учитывая, ну, его убили фактически, учитывая такой внутренний распри в Крыму, фактически на следующий год идет завоевание Казани. И просто в этот период Крым не смог отреагировать, Гераи в том, но это случилось же позже. Еще до конца 17 столетия визири и Гераи, они пытались вернуть под влияние ту же Казань во всех переговорах, это видно в всей дипломатической, той же с Москвой, и еще Тюмень. Вот это все, да, ханство, да. Это все в письмах сохранилось, еще пытались какие-то и даже что союзы. У вас эти документы есть? Не подлинники, да. Ну, но у нас есть, копии у нас тоже да, есть, вот, ну, в принципе, эти документы известны ученым,
Их просто нужно вот не то что снова перечитать, нужно вот различные, чтобы были подходы использованы для все-таки объективной истории. Все-таки задача не показать что-то, вот кто-то был такой хороший, а кто-то был неплохой. Абсолютно нет. Задача просто показать объективную историю, чтобы не возвращаться. Это только одна линия историческая. Да. Посмотрите, это история о том, как потом, после Мгм. событий этих, сын Сахиб-Гирея Утямиш стал Александром и теперь похоронен в Московском Кремле. История поменялась, ее невозможно поменять. Теперь жизнь. Сафа И вот Герая, вы да. приехали, да. Вот, уточняю, Да, вы правильно, да. уместные. Но то, что последний хан же, как бы не состоявшийся, он же. Я думаю, что мы сейчас проведем, наверное, опять-таки, это все очень аккуратно, надо к этому относиться, чтобы мы не попали в некий субъективизм. Что вот как мы мыслим? Наша задача вот на стол выложить все источники, все документы. Что получается у следователей? Они что-то видят в Казани, что-то могут в Крыму, что-то в Эрмитаже, Стамбул может быть им недоступен или поехали. То есть все источники в электронном варианте, да, пусть в подлинниках этого не надо делать, в электронном варианте все источники о татарах должны быть у исследователя. Когда он видит все источники, у него такое богатство материала, он уже какие выводы сделает, если он уже более, не то что объективный, у него и более богатые будут выводы. А так, когда ему часть известна, а другая часть неизвестна, вы знаете, вот в нашем, мы когда смотрим документы, вот одно слово может поменять даже вообще всю интерпретацию. Вот я два-три Да. слова не точно использовал, уже появляется повод. Хорошо, Да, что или вот, человек есть, который корректирует. Не, или вот то, что вы говорили, там протекторат. Протектората как такого вначале Это не наша было. терминология, Да, да, это да. если потому что, как вот протекторат, когда, в начале у Крыма, фактически у Гераев с османами был, я так думаю, это мое предположение, пусть она на истину последней инстанции не претендует, это междинастийный союз был. И потом тот же Селим Явуз, Селим Грозный к Менгли Герая писал письма: «Бабам, отец». Потом это как бы влияние Турции гораздо позже. Ну и, конечно, многие помнят историю Крымского ханства по 18 столетию. А этого нельзя делать, ошибка. История Орды и в целом вот с 1239 года, да, возьмем по 1783, по 1792 годы, это 500 с лишним лет период. Вы посмотрите, каждые 5 лет у нас как политика меняется. А за 500 лет как можно сделать один вывод такой? Невозможно. Каждый период был своей политикой. Как мы убеждаемся, что ничего уже не надо придумывать, что в самой истории казанских, Да. крымских ханов и ханств и России так много интересного, выразительного, правдивого. Только надо показывать и доказывать и демонстрировать. Этим вы занимаетесь. Думаю, что мы об этом не раз поговорим. В завершение хотелось бы узнать, как будем сотрудничать Казань, Крым теперь. Вот какие у вас планы, и наши руководители тоже наверняка заинтересуются вашими идеями. Я благодарен президенту Татарстана Рустаму Нургалиевичу Минниханову за приглашение. Это, в принципе, его приглашение, что посетить вот Казань, ознакомиться с научными центрами, музейными центрами, посетить в этом году, надо сказать, что Казань, столица тюркского мира, стала. Это тоже хороший повод, и мы на этих мероприятиях побудем. Планы очень хорошие, конструктивные. Это нужно использовать этот вот исторический период, этот сейчас отрезок времени для налаживания связей и вот не просто налаживания, укрепления и совместной работы. Вот это очень важно. И мы мы видим, что идет поддержка от Республики Татарстан, и, в принципе, лично я благодарен тому, что вот такая позиция, такая хорошая позиция и по Крыму в целом, и по межкультурным связям. Большие перемены произошли в последнее время в Крыму. Вот они как повлияют на вашу деятельность и на ваши... это новый шанс или возможные какие-то торможения или усиления? Как вы надеетесь сейчас развивать ваш совершенно великолепный проект?
Ну, вы знаете, действительно, изменение ситуации, действительно, Крым стал субъектом Российской Федерации. Там есть масса организационных вопросов, которые, думаю, что правительство решает и решит. Что касается музея, то я хочу сказать, что это для нас есть, ну, как сказать, безусловно, сейчас ситуация непростая, для музеев тем более. То есть в музеи люди ходят тогда, когда их ничего не Но беспокоит. он да? нужен всем, и Но он крымчанам, нужен, да, и россиянам, и всем да. людям, У нас, которые вы знаете, я вот так использую. Вот многие, как это для нас новая возможность. Почему? Потому что сейчас у нас есть прямой, не межгосударственный, а получается прямой выход на музей Татарстана и фондохранилище, получается, музей Москвы, музей Петербурга. И сейчас, оказавшись вот в этом пространстве, у нас есть возможность, чтобы не только там, татарские ученые, да, пусть и московские, и питерские ученые, совместно вот, ну, начали вот этот диалог по истории Орды, Руси, Московского княжества, там, Российской империи. очень интересно. Вот, действительно, я очень надеюсь, Мгм. вот, что, и я думаю, что мы все тоже будем ждать и дождемся, когда плоды вот такой деятельности уже совместной окажутся перед нами. Гость нашей студии, владелец и руководитель исторического музея крымских татар в Бахчисарае Гулливер Альтин вот приехал в Казань, чтобы развивать нашу общую какую-то музейную работу. Сау olun за приглашение. Алла болсын, Алла ярдәм итеп безгә тагы да очрашырга насип булсын. Үзегезнең балаларыгызга, якташларыгызга, гаиләгезгә сәлам әйтегез. Сау olunuz, иншалла, бер чалшарбыз. Алар Кырымдамы, кайда балалар? Олар Францияда шын. Франциядә. Ләкин сезнең туган йортыгыз кайда? Ватаныбыз? Кырым. Кырымда. Кырым бит. Кырым булган җирдә Казан бар. Сау olunuz.